Меня пригласил сегодня в гости заказчик, но совершенно не по радостной повестке. У него сработал недобросовестный подрядчик, и он просит произвести осмотр фасада и выявить все допущенные технологические нарушения, а также подрезюмировать, что же ему в его ситуации делать дальше. Производим вырез фасадной системы. Здесь вот у нас образовалась диагональная трещина, и мы сейчас проверим, установлена ли здесь косынка. Вот, собственно, мы видим участок приклейки, но вата предварительно в месте липухи прогрунтована не была. И это свидетельствует то, как, собственно, произошел отрыв. Потому что если бы она была прогрунтована, гораздо больше бы ваты осталось на этом участке. Если говорить про саму армировку и про нахождение в ней косынки, вот мы видим, что клей, да, потому как выполнена армировка предварительно, не был втоплен в вату, и, собственно, поэтому она вот так вот легко и отошла. Практически не требуется усилий для того, чтобы ее отлепить. Ну, то есть армировка технологически выполнена неправильно. Более того, использовалась синяя сетка китайская, которая абсолютно не предназначена для того, чтобы держаться на фасаде. Ну и, соответственно, по структуре сетки, которая здесь в этом участке есть, мы совершенно спокойно можем сделать вывод, что никакой, абсолютно никакой диагональной косынки в этом месте нету. Да. То есть это просто две вертикально уложенные сетки. Одна, соответственно, с фасада синяя, вторая с уголка. Да. И давайте вырежем где-нибудь еще трещину. Сейчас ее обнаружим. Ну да, ага. Вот видно все. Режем опять вот такой вот кусочек. А сейчас валяется просто. Да. Абсолютно без какого-либо воздействия. Ну и, соответственно, да, утеплитель не приклеен. Как бы приклеен, но для вида. В принципе, все понятно. Приклейки утеплителя должной нету. Армировка выполнена неправильно китайскими сетками. Так, эта сетка синяя, она в целом приспособлена, ну то есть для этого предназначена или это? Это китайская сетка с рынка, ей ни один серьезный поставщик материалов не занимается. И данная сетка не предназначена для того, чтобы применять ее на фасадах, потому что у нее щелочестойкости 0. И структурно она не держит никаких напряжений, постоянно смещается. Поэтому эту сетку применять нельзя. И вот, соответственно, с обратной стороны это место трещины. Вот как-то так. Также на всем фасаде абсолютно присутствует диагональная трещина. Вот в этих местах. Что свидетельствует о том, что абсолютно нигде не было применено косынок. Затирка штукатурки караед дождиком выполнена, но объективно отвратительно. Есть ступенька от инструмента, которая должна была быть затерта. Видно по структуре в момент затирки, что ее уже очень сильно заветрило в момент, когда ее наносили. Поэтому вот такие вот задиры мы, собственно, можем наблюдать. Ну, в целом технологический фасад весь сделан неправильно. Его требуется полностью демонтировать и сделать заново, с соблюдением уже, соответственно, всех технологий, которые требуют производителя фасадных систем. Обратите внимание, как произведена затирка. Присутствуют бороздки от шпателя, от инструмента. Вот прям четко видно, как была нанесена штукатурка. И не перетерли должным образом. Все примыкания на фасаде к окнам просто, не знаю, видно ли это на видео или нет, но они отклеились, и свою задачу по герметичности этого примыкания они не обеспечивают. Вот, посмотрите. Через это будет происходить и задувание, и затекание. Все что угодно. Далее.
мы можем наблюдать вот такого характера трещины. Произошли они по причине того, что неправильно был смонтирован утеплитель и не было диагональных косынок. А также подрядчик применил на этом фасаде китайскую сетку синего цвета. Вот эту. Которую абсолютно нельзя применять на штукатурных фасадах. Куча косяков при затирке. И бригада в целом была некомпетентная, которая от и до всю работу выполнила технологически неправильно. Сначала они неправильно смонтировали утеплитель, потом они неправильно произвели армирующие работы, потом они неправильно нанесли штукатурку караед. Да, как бы вот по этой стенке видно все безобразие. И после этого они поставили отливы. Но получилось то, что получилось. На этой стороне производили вырезы для того, чтобы убедиться в том, что система действительно смонтирована неправильно. Вот здесь мы косынку не обнаружили. Ровно как и приклейку утеплителя к основанию. Здесь мы аналогично косынок, естественно, здесь их не должно быть, но устройство армирующего слоя было выполнено неправильно. Вот она, лицевая поверхность утеплителя. Вы видите, что она осталась целая, и фактически штукатурка от нее просто отвалилась при демонтаже вот этого куска. На фасаде практически повсеместно есть вот такие косяки. Да, то есть вот эта бороздка, скажем так, это после нанесения штукатурки остается, и ее при затирке рисунка должны были финишеры, монтажники удалить. Вот, к сожалению, этот объект — это просто потеря денег заказчикам, недобросовестным подрядчикам. Надеюсь, что у них удастся решить этот вопрос, но трещины повсеместно. ПВХ водосточная система. Просто посмотрите, как выполнено примыкание. За эту работу было отдано более 1 000 000 рублей. Аналогично, да, вот как бы видно. То есть вот это пыльничек, вот это. И он должен быть прижат к раме, но он не прижат, потому что двухсторонний скотч, который первоначально должен был быть приклеен к раме, протертый от пыли, он был приклеен на пыль, а не к раме. Поэтому мы можем наблюдать все эти проблемы. Трещина. Там вообще ужасная трещина. Там то же самое. Живые откосы. Просто как отвратительно можно было так сделать. На этой плоскости подрядчик смонтировал фасадный пенополистирол и сделал армировку металлической сеткой. Ой, она не применяется в СФТК фасадах по причине того, что за 3-5 лет она коррозирует внутри системы. Ну и в принципе свою задачу как бы по армированию поверхности не выполняет, а нагрузку на основание должным образом передать не сможет. Сейчас есть панцирные сетки, которые должны быть применены в таких местах. И, собственно, всем рекомендую использовать именно их, когда вы хотите отделать поверхность камнем. Также у заказчика был смонтирован планкин на скрытый способ крепления, на змейку. К нему как к таковому особых претензий нет. Ну, то есть, есть, конечно же, растрескивание по доске в местах сердцевин. Смоляные карманы вон текут местами. Но, в принципе, это сорт АБ, поэтому все это свойственно. Вот сердцевинка на сучках. Вот и произвели осмотр объекта.
Абсолютно все технологические нарушения собраны на этом фасаде, к сожалению, для заказчика. Здесь выполнено неправильно абсолютно все. И монтаж утеплителя, и армировка, и нанесение финишной декоративной штукатурки. А вам, дорогие заказчики, на будущее рекомендую более внимательно подходить к выбору подрядчика и все-таки не экономить средства на самой важной конструкции в доме, которая обеспечивает теплоизоляцию и защиту. Обращайтесь к профессионалам, и все будет у вас отлично.